даже идеология сервиса заплатить другому ну, очень простое. Если человеку кто-то сделал доброе дело, он должен сделать доброе дело другим людям. Очень просто. Ведь действительно случается так, что человеку может помочь только другой человек. Потому что проблемы у нас у всех разные, а как известно, проблемы у всех разные, а решения типовые имеют ну, ограниченное какое-то, конечное множество, и тогда человек обращается к другим людям. А некоторые спрашивают, э, почему такая цена. Могут, тебе сделали одно доброе дело, ты должен сделать хотя бы два добрых дела. Но на самом деле, э, если тебе делают то, что для тебя является чем-то затруднительным, а ты делаешь что-то, что, в принципе, тебе по силам, то, мне кажется, цена вполне соответствует. Этот сервис тесно с социальными сетями. Таким образом планируется набирать пользователей новых. Так, к примеру, так, секундочку. Не, не подгрузились мы. Сейчас обновим страничку. К примеру, вам нужно передать кому-то посылку другого города. Сами вы в этот город не едете, для вас это довольно накладно, и вы обращаетесь к этому сервису. Вы быстро заводимся через Facebook. Потом нас пропустите. Да, интернет было бы неплохо. Все, я уже залогинилась. Вот, допустим, я залогинилась через Facebook и просматриваю, какие у людей есть потребности. И, скажем, я вполне могу что-то сделать. Тут же это отправляется в Facebook. Соответственно, люди которые есть у меня в ВКонтакте, точнее не в ВКонтакте, а в Фейсбуке, видят мою активность. Они могут вполне заинтересоваться, пойти по этой ссылочке и увидят такую забавную вещь. Допустим, они тоже пошли по этой ссылочке и тоже захотели воспользоваться. У них тоже есть какие-то свои потребности. Они... А, так, реализовано все это, конечно же, LAMP, Linux, Apache, MySQL, PHP. Ну и синтегрировано, как мы видим, с Facebook всякими там. Ну и тут контакты уже почти. Постится везде и всюду. Uh, вот. В общем, мысль в том, что люди должны помогать друг другу, и не все должно быть, наверное, завязано на деньги. Но если то, очень хочется монетизировать, то всегда можно приписать сюда таргетинговую рекламу по запросу пользователей, которые не нашли